Ну что, всем доброе солнечное утро. Мы приехали на очередной наш объект. Сейчас покажу, какие работы мы здесь уже выполнили. Значит, это уличный туалет в банном комплексе. Здесь будет теплая стена, так как здесь радиатора у нас нет, полы, теплая стена для дополнительного тепла, чтобы здесь было комфортно делать свои дела. Это у нас котельная. Ну, как котельная, это у нас хозблок, так сказать. Здесь мы тоже все готовим. Здесь будет радиатор, здесь будут стоять коллектора, здесь будет стоять оборудование для бассейна. Значит, у нас продолжение банного комплекса. Здесь у нас гостевая, тут санузел. Мы тоже здесь теплую стену сделали. Здесь интересное решение от дизайнеров. Так, здесь у нас помывочная. Здесь у нас будет стоять радиатор из нержавейки, он же полотенцесушитель. Здесь будут теплые полы. Здесь мы сделали теплую стену. И вот это у нас шикарнейшая огромная парная. Здесь будет стоять смеситель. В этом месте под лавкой мы установим трап. Отверстие уже просверлили. Всем хорошего дня.